ну, я вам хочу добрий сказати... День, да. Добрий день. Я вам хочу сказати, що дівчата а, зараз ходять... Підніміть руки, а, хто з вас ходить на курси української мови. Один, два, три, І ще в другій, в другій групі, Світлана. да. Я всіх запросила. Сама да. розмовляла все время на російській мові. Скільки років ви так розмовляли? За життя. Так, да, 60... Да, 8 років це я до того що ніколи ничего не поздно починати але Галинка так як хвилюється, вона буде на російській розмовляти але думаю це не критично правильно да. тому нам дуже цікаво послухати ее историю я сюда попала не по запрошению кого-то ага. а у меня поднялось давление было 180 и 200 и я смотрю меня в коридоре лежит запрошение звоню на телефон uh -huh. говорю у меня такое давление я могу прийти? да день два пройдет снизите давление пришла и вот теперь хожу три роки сначала я четыре месяца по чуть-чуть снимала да это таблетки с дозу да дозу, дозу да? а потом, потом ушла на дачу но я купила через два две недели Массажер для ног. Да. А почему так швидко ты принял решение? Два не так. А багато. потому что здесь как раз я пришла, вы меня поставили на массажер. Угу. Ноги были холодные. Когда я кроковала на нем, у меня повыс... это теплые стали ноги. Почки заработали. А я хоть все побачила, что ноги. А я по цвету мочи определяла. Да? Да. У меня была вообще как вода до этого, а потом стала желтенькая. Да, то да. есть была светлая потом... Да. Но я раз в год сдаю анализы, полностью обследования, и УЗИ, и рентгены, и анализы, ну все. Угу. Вот. Давление у меня снизилось. И вот сейчас 140 на 90. Хотя я работаю на даче и работаю много, но потом, когда я пришла после дачи, купила. Как телом. Телом. У меня плохой был сон, нервовая система была вообще никакая, потому что у меня сын с 2014 -го года служит. служит. Да. Но когда я позанималась на массажеры? на массажеры для ног, на ковре здесь Наталья Викторовна выгревала меня, я стала спать перестала вставать ночью и не стала такой э, взрывоопасной, как Ух! Ну, по-другому не бывает, ну, потому не что спишь, просыпаешься среди этих сирен и всего, то это... А сейчас Давайте я уже довольна. Потому что, а поднимите руки, в кого из вас тиск? Гипертоник, кто из вас? Ну, не всі вже прям всі. Так, ще так хочу давайте сказати про методику, яку ви мені Да. Секундочку. А тому, що дивіться, це дуже важливий момент стосовно тиску. Мене цікавить а, через скільки часу ви вже почали потрошечку зменшувати препарати, і зараз я так розумію, взагалі була препаратів. Ні. А скільки були часу на препаратах? Багато. Ну скільки років? Ну 40 років, то точно. 40 років на препаратах. І зараз без препаратів. Скільки да. вам часу потрібно було на це? Було 4 місяці. 4 місяці да, да. ну я інтенсивно займалася. А розкажіть от методику, да от у вас дуже цікава методика, як стабілізувати тиск. Но это уже сейчас. Сначала, когда я пришла, у меня массажер для ног появился, но ковром я пользовалась здесь, я ходила на занятия постельно. Угу. А когда я приобрела ковер, но сейчас тоже бывает такое, что давление скачет в атмосфере или что, что я делаю? Ложусь на ковер угу. обгортание ног. Ножки в Ноги. А на какие температуре? Где-то 45-50 я супер. не выдержу. Да. Сколько 45? по часу? Ну, минут 40. 40 о, Потом обматываю почки. почки угу. И иду круковать. О, супер методики. Что с тиском? Понижается. Да, вы да, препараты если... не принимаете? Нет. Не принимаете. Да. Но я кожа... каждое утро меряю давление. Ну, в основном оно ну, все время в норме. Благодаря, okay. да. Бачите, он каждый год запросить? Людина у вас сама пришла. <laughs> э, по запрошению, да? Без запрошения кого-то. Ну, э, флайрочек кто-то вам дал. Не знаю. Ну, кто же дал? Ну, кто же поплавал. Нет, муж, может быть, принес. Может быть, вы его на базарчике раздавали, может. а он его положил в коридоре молча, а я побачу. И как мы говорим, сите, и шо? Да, ну звісно. Да. А, ну, галинка для мене це такий яскравий приклад, вона дуже сильно змінюється. Дивіться, ми всі з вами зараз емоційні перебуваємо а, в стресі, і а, холодні ноги це взагалі no, така, ужас. як і Людмила да, казала, я така кажу, жахлива. Плакала. Mm. Да, вона плакала, каже, що в мене холодні ноги, ніяк не можу її зігріти. Зрозуміло, якщо в неї за стільки років були холодні, то це ж не день і не два роботи. Да? І в туалет так само по ночам хто не спить, ну я, який це дискомфорт, яке це відновлення, яке це серце, да, яка це. Робота серцево-судинної системи тому Галинка, що від себе можете побажати людям, от нашим зараз українцям, зараз новим людям, які думають, сумніваються, приймають рішення як активний користувач який з нами скільки вже часу? Три роки? Ну, три роки три роки це вже досить великий термін. Що можете побажати? Я желаю всім. чтобы ходили сюда, верили, что будет покра... улучшение вашего здоровья. Хай прорывается это уже мова. Так оно у прор... меня да, прорывается Да, покращение, уж <связь> так и ж хочется. Да, сказать. хочется. <связь> <связь> вот. С каждым днем оно будет краще и краще. Почему? Во-первых, обладнание должно быть дома. Тут не хватает часу для того, чтобы выход, выходные, как говорится. Мне вот, если на дачу поработал, приехал домой, спина болит. Лег на коврик, полежал, и все. Супер. И ты здоровый, как то огурчик. Даже я сейчас, но ну, надо верить, надо верить в силу обладания, что оно вам поможет. Скажу на своем прикладе. У меня уговаривала я невестку, никак не соглашалась. Вот она сейчас проходила 25 сеансов и она почувствовала себя намного здоровейше. Но я уговаривала почти три вот, дороги, потому что вот она отходила 25 центов. Сын даже не верил это. Они даже не знают, что у меня есть, за что я покупала. Вот. Мама, не соглашайся, оно не помогает. А теперь, ну у меня есть массажная подушка. Она у него стоит теперь на стуле, когда он дома иногда не появляется и сидит за компьютером. Я говорит, ее не убираю. Mm. Спину свою э, лечит мазью э, пастой. это пастой. пастой. Не, это, да, дарила им пасту, лежала, не трогали. Были на даче. Ну и сын обжег палец. Мама дай этот пшикалку. Говорю, нету пшикалки. Мажу мазью, не верит подержал, подержал. Я говорю, что? Вроде легче. А оно же раскаленную смолу э, горячую взял на палец. Ну, он крышу там делал. Проходит время, час. Я говорю, что пошли, сняли пленку, помазали еще. Боль ушла. И они теперь с Мариной пользуются пастой. И горло полоскают. И если где какой-то... <клёх> вот я тоже пастой трескается. Так что надо верить, и все, что здесь советуют, все, что предлагают, при, по мере возможности применять на себя, не только здесь, но и дома. А скажи еще такое финальное питание стосовно загострения. Чи были они у вас, и как вы це прошли? Чи нужно их бояться? Не, не треба бояться. Были, конечно. Были. А что у вас было? Спина это... болела. Сильнейше, да? Да, Между да. да. Тиск? Піднімався? Ні, але ну, у мене как бы я вот таблетками збила і потихонечку потермувала його. Uh -huh, uh -huh. Що робити, коли загострення? Особливо от, ваша рекомендація для нових туди потрібно боятися, коли йде погіршення стану. Не, Не стоїть боятися коли... обладнання. Ну, воно повинно бути вдома. Обов'язково!